Доброе утро, Ирина. Хотела сделать фоточку, но не сделала. Сейчас сделаю. Сейчас все будет, я бы так сказала, да? Такая красота. Конечно, пропадать зря нет. Мы с Ириной на завтраке. Я искупалась в море. Просто замечательно. У меня стресс, потому что, если что, чтобы всем было известно, что я на стрессе. Да, но у нас все прекрасно, поэтому какой стресс? Don't worry, be happy. Вот, пошла фотосессия еды. Что это?